Volkswagen Jetta 2015 сгорели оба предохранителя по 40 ампер. Это многофункциональный блок салона, блок комфорта. Короткое замыкание на массу 0,3 Ома. В салоне сильно воняет горелым. Вытащил блок комфорта, видно, что он внутри поплавленный. Без блока комфорта замыкание исчезло. Я даже не знаю, что послужило причиной такого пожара. Видно, даже процессор дым пустил. Пока не было вот этого провода, который вмонтировали для чего-то, не знаю. Все было нормально. Эта резинка стоит неправильно, не на месте. Белое место, там, где краски нет. И так должна быть резинка. И когда льется водичка, она течет во время дождя прямо, прямо на эту резинку. Сейчас и проверим, как там внутри капает. Вытащил уплотнитель. Он сидел не на своем месте, но это не есть наша причина. Здесь отсутствует гайка. Вон там одна есть, а здесь нету. А это крышка, которая болтается. Вот и весь ответ. Тот родной блок был залит водой и замкнул, сгорел. Кто-то забыл прикрутить гайку, так что будьте внимательны. Ну и для чего Volkswagen сделал здесь? дыру в салон с крышечкой вклеил на герметик резинку также смазал герметиком эту крышку потому что она деформированная и не прилегает так как нужно теперь будет все герметично прикрутил гайки все на герметике отлично дренажные отверстия чистые установил трапецию собираю на место Привезли уже модуль. Подключил блок, проверяем. Заводится. В общем, все нормально. Собираю все до кучи. На этом ремонт окончен. Всем всего хорошего. До новых встреч.